Сегодня у меня, может быть, будет несколько рыбалок, но сейчас конкретно я выбрался с джигом, микроджигом, половить окуня. В прошлый раз, когда я здесь был, я понял, нашел приманку, на которую он хорошо клюет, и сегодня сугубо на это буду и ловить. То есть экспериментировать буду только в случае, если у меня будет, прям плохой клев, отвратительный, то есть если я не буду, через 10-й заброс, например, вообще не попаду в него. Тогда уже буду пытаться играть с приманками. Играть с проводками особо смысла нет, потому что на резкие проводки он откликается очень и очень, даже когда он очень активный. То есть осенью, вот как сейчас, например. Окунь мелкий, его много, и они как-то, я не знаю, почему-то они не очень сильно борются за это все. Поэтому сегодня будет 2 подброса, на один они тоже не работают, и пауза где-то 3 секунды. Такая больше, да, я бы сказал, доночная проводка. Также в случае, если он все-таки начинает дёбать, то лучше дать ему подождать секунду, потому что может просто по хвосту пройтись, они зажевывают долго. Но опять же, все из-за размеров. На щучку я на этот раз не рассчитываю, тогда я тоже не рассчитывал, но так пошло. В любом случае, всем приятного просмотра, я надеюсь, будет интересно. Оснастка, на которую я буду ловить, это такой вот полярик красный. У меня конкретно китайской фирмы S-Fishing. Я его с Алиэкспресс заказываю. И 3-граммовый грузик. В идеале можно и меньше. Мне кажется, тут и на 2 будет очень комфортно ловить. Потому что сама по себе, не очень глубокое озеро. Но моя палочка 2 грамма чувствует, но чувствует очень не очень. Плюс сейчас ветер. Я вообще, может, даже 4 поставил, когда буду кидать. Но мне везет по направлению. Ну-ка попробуем еще разочек. Опа, села что-то. Хороший что сел, на удивление. Либо просто сопротивляется. Здесь они вообще какие-то дерзкие, живые очень. Да, просто сопротивляется хорошо. Оп. Вот. С 5-го заброса где-то. Я думал, что будет сразу поклевки, а тут... Ну что ж, получается, стайка там сейчас стоит. Потому что 2 поклевки оттуда было. Я рассчитывал, что он где-то под кустами, но, наверное, под кустами он будет вечерком. Еще бы ветер успокоился. Вообще цены не было. Ай. Такое ощущение, такое дребезжание, как будто кто-то вот пытался куснуть его. Есть. Надо, значит, больше паузу, похоже, давать. Потому что этот сел вообще... Опа. Это побольше. Чуть-чуть. Я даю 3 секунды, надо, наверное, секунд 5. Ай, ветер. Там тоже они стоят, большой группой. Тут, в принципе, такая вот зона. Иногда они сюда приходят. Чаще всего он там тусуется и там дальше по берегу. Опа, есть. С небольшим ударчиком. Ой, тянуть долго, может сойти.
Жу. Опа. Еще один красавчик. Распушился такой весь из себя. О. Оп. Есть. Просто... Ох ты ж. В кусты меня завел. Мелкий, но... О. Мне так нравится, как они здесь сопротивляются. Я вот не знаю больше такого места, чтобы прям окунь, даже мелкий, просто как дурной. О. Опа. Есть. По вершинке не было видно, но прям в руку хорошо отдала. Опа. Ай. Такой вот кусака мелкий. Мне так нравится, когда они пушатся. Такие панки, блин. Опа. Есть. Прям тут под берегом. Ну как под берегом, тут 2 метра до берега, но с поклевкой, с ударчиком хорошим. Вот такой вот малыш. Опа. Так что, мне просто в отвес ловить, что ли? Раз вы прям под берегом стоите. Ой. Ого. Ну вот и еще один. Ну это самый крупный с всего. Да что ж такое? А, сидит? Я не понимаю. А, сидит. А, так он хорошо сел, то я думаю, он не слез. Во, красавец. Есть. С ударом. Здесь он поактивнее, мне кажется, потому что солнышко, он такой, не такой холодный. Есть. Тоже поприятнее такой матрос. О, покажись. Айс отпустил. Есть. Ой, какой малыш. Придавить хотел. О. Ай, поклевочка была.
А, сел? Сел. Сопротивляются они, конечно, как демоны, блин. Но. Опа. Сел кто-то. Что-то какой-то хороший. Либо просто сопротивляется. Ого. Прям здоровый. А я говорил, что здесь нету таких крупных. Ай. Ну вот на этом, наверное, мелком отсюда и свалим. Такой вот красавчик. Ай. Есть. Ну хоть одного. Очень тяжело ловить сейчас, потому что сильный ветер, вообще не видно поклевок. Опа, ого, кто-то поприятнее сел. Ну или сопротивляется просто хорошо. Не, сопротивляется просто хорошо. Такой обычный матрос. Там травы много, вот это единственный минус. А так там ловить одно... О! Что-то село хорошее. А может и не хорошее. Просто за попу поймал. За попу поймал окушка. Этого даже отпущу, потому что он мелкий, я уже наловился. Я даже думаю, всех. Иди сюда, Степ. И из-за этого не очень там. Опа. О, кто-то хороший. Прям нападение. Нападение. Вот это да. Вот это место. Я думаю, мы с Пашей сюда придем. Опа. Поймал. Смотри какой. У меня по... Что ты хочешь? Сейчас, подожди, я тебя не понимаю немножко. А, ты хочешь к папе? О, смотри, я еще одного сейчас тебе покажу. Папа прям в траву кинул. Ну тут травы много, но он тут стоит, видишь? Во, Паш, 3 заброса, 3 окуня. Вот, видишь как? Там очень много травы, Паш. Прям нереальная. Но он в этой траве тусует, ему там прям хорошо. Одуванчик, да. Ну как, из травы вывел, и вот я вот поймал. А что такое? Что он такой тяжелый? А, он с травой, наверное, идет, да. Ну вот, просто отпустил одуванчик. Вон, видишь, Паш, окунь в траве. Я тебе потом... Короче, мы сегодня еще вечером с тобой пойдем? Окунь. Да, окунь. Видишь, в травке? То, что я далеко кидаю, не значит, что оно там клюет. Просто я пользуюсь возможностью палки. О, кто-то сел.
Вон, смотри, видишь, еще одного поймали. Она плавает. Хопа. Красивый? Да. Давай, сначала ты кинешь, а я просто кину рядом с тобой. Посмотрим разницу в приманках или в том, что... Только не в кусты. Ну вот, да. У меня палка подлиннее. Так, типа, оп. Да. Ну. Блин, ну ты уже должен... Ну я тебе говорю, если ты сейчас ничего не поймаешь... О, у меня клюнуло. Я хочу. Степа, готов отпускать? Да. Я тоже. Смотри, тут побитый. Щука покусала. Это просто вот... Самое офигенное место это вот это. И еще там на мосту, где мы в прошлый раз оставались. Я там вообще отловился сейчас. 10 хвостов снял. Ладно, давай сейчас еще немножко покидаю, пойдем. Да я потом на твою одну, хорошо? Ну, ладно. Сломаешь. Что я сломаю? Опа! С такой поклевкой жесткой вообще. Степик, отпускать готов? Да. Отлично. Последним забросом поймать окушка. Кинул я прям очень хорошо. О, и сразу на вылете. Паш, Последний заброс, да? да. На вылете прям. Я подыграл, а он поймался. Хороший, кстати. Приятный окушарик. Но его отпустим сегодня. Наловили и так. Так, ну что, дорогие друзья, я заканчиваю рыбалку. Она получилась замечательная. Ловила где-то 2 часа и поймал где-то 20 окуней. Может, чуть больше, не знаю. Буду смотреть, плавать. Просмотрим. А? Спасибо. В целом рыбалкой очень доволен. Приманка действует, работает, все клево. Так что это была прям хорошая рыбалка на сегодня. Так что всем спасибо за просмотр. Всем пока.